Давайте сегодня разбираться, как с помощью эфирных масел можно справиться с кашлем. Я Виктория Садырьянова, сертифицированный специалист по ароматестированию, ароматерапевт, и в этом профиле я рассказываю все об эфирных маслах терапевтического класса. Подписывайтесь. Итак, кашель. Когда у нас появляется кашель, особенно влажный, очень важно не подавлять его, а давать возможность организму выводить слизь. Когда слизь начинает загустевать, она прикрепляется к стенкам слизистой, и организму очень сложно вывести ее. Вот на такой слизи образуются патогенные микроорганизмы вплоть до гнойных явлений. Поэтому очень важно использовать эфирные масла, которые оказывают, первое, это действие разжижают эту слизь, второе, вызывают секрецию желез, чтобы образовывалась новая слизь и старую вытесняла. Ну и третье, конечно же, эфирные масла, которые будут выводить эту слизь из нашего организма. Поэтому мы используем по одному эфирному маслу из 3 групп. Какие это группы, какие эфирные масла входят в эти группы, я указала в тексте под постом. Обязательно прочитайте.